Когда найду сюда, ну когда же в этом... Да. На улице холодно, мне потянуло гулять. Вообще странно. О, я даже не понятно, чем понимаешь, что это снова. В крайнем случае, я по-любому удалю. Ладно, сходи это. Ну как сказать? Я не могу правильно выразиться. Типа, я снимаю свою прогулку, чтобы зимой понимать, как же, ну типа, прям холодненько я не буду гулять. Ну типа, зимой, можно сказать. Буду смотреть эти видео, которые снимаю. И получается вспоминать осень, лето. Кайф. Небо вообще топ. Такое чувство, что белые ночи. Да, это не белые ночи, а всего лишь облака белые. Йо. Двери завета открывается. Муся. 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 Ее не видно. Типа. Муся. Муся. Она тут есть. Типа. Да, я тоже люблю. Как это плохая. Не понимаю, люди когда думают о суициде. Зачем думать о суициде, если жизнь не без этого прекрасна? Типа, я не понимаю. Давай, заходи, я сейчас шею почему. Да, непонятно вообще зачем думать о суициде, если жизнь прекрасна и без него. Типа, случилось что-то плохое, забей на это. Мне вообще жизнь большая ошибка. И не только жизнь, я тоже большая ошибка. В прямом смысле большая. В прямом смысле ошибка. Эх, ну, живу уже, ничего не случилось. Фу, да. Сосед идет, дядя Вова. Спокойной ночи. Что-то спать охота. Ладно, сейчас буду спать охота. И чё, ну? Начинаем слоники. Пускай дальше снимает. Зато парень будет. Ну что, сегодня я
делать, ну касайте руки. Да. Упражнение. Ой, лавочка. Лавочка мокрая. Хомячно доделанный. Да. Пойду к Бусе зайду. Да, Буся. И только что тут стояло, я уже во дворе. Вот. Как я говорил ранее, мне типа жизнь под тут я еще говорить, сказать нормально не могу. Как я говорил раньше, моя жизнь под откос. Но также есть и хорошие моменты. А именно то, что я делал с друзьями, там все такое. Ну, как бы правильно сказать? Я не могу правильно сказать. Расформулировать вам. Тьфу ты! Расмуфули. Какие нафиг смурфики? Короче, я не могу нормально сказать свои слова. Ну блин. Как я говорил, типа, моя жизнь идет кокос, но были яркие моменты, типа, ну касать. Хоть моя жизнь идет кокос, но она яркая. Вся. Типа то. Да вообще. Взять каждый момент, допустим, вчера или позавчера. Мне вчера, ну какие. Ой, я странный. Как бы правильно сказать, чтоб не ошибиться. У меня каждый день есть особенный яркий момент. Допустим, взять вчера или позавчера, я не знаю. Ну, блин. Кому я вру, мне не каждый день яркие моменты. Ну, есть такое, типа. Надо вспомнить какие-нибудь прикольные истории. У меня была прикольная история, типа, как я на зарожке был с сестрой подругой. Но я ее рассказывал. Да. Вон. Буся. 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 Я тебя снимаю. Буся, аккуратно. Не сбей меня. Пол меня, она не по... Как бы сказать, она мне по булке. Я, конечно, не видно, но ладно. Я бы ее гулять попитал, но я потом ее не смогу завязать. Ладно, нормально, я пойду. Холодно. Я боюсь спать хочу что-то. А я еще там отрой язык делать. Что-то я везде спать хочу. Хотя я уже часочек отдыхал. Не, нафиг надо кошку звать. Она сегодня на вещи насрала, макака плохая. Она, конечно, меня любит, но она макака плохая. Домой.